Привет, церковь! Минуточку попрошу отца благословения по свидетельству. Аллилуйя, Боже, честь, слава и хвала Тебе, Отец. Я безгранично благодарен Тебе, что я сегодня здесь, имею свое свидетельство, Боже. Молю Тебя, сопроводи меня в нем, Боже, чтобы я был искренним, честен, настоящим, простым, доступен ребятам, чтобы они через это свидетельство приблизились к свободе, к Тебе, Боже. Пусть коснется... Чего-то сердце, кто-то ободрится, увидит в этом надежду, в этом свидетельстве Господь. И помоги мне, Дух Святой, давай сделаем это вместе. Аминь. Аминь. А что я хочу сказать? Я вам хочу сказать, что мы сегодня живы, это уже свидетельство в это время. Мы сегодня находимся здесь, это уже свидетельство. Добраться до церкви это не так просто в наше время. Но Господь все усматривает. Аминь. Он все устраивает, и мы здесь славим Его. Аллилуйя так коротенько, чтобы не затягивать, хочу вам просто вот посвидетельствовать о том, вот как с момента, как я пришел к Богу, Он мне показывал, что Он э, со мной в самые трудные времена, и то, что Он не оставляет Вы в, таких ситуациях, с которых, кажется, нет выхода. И мне кажется, даже Он устраивал такие ситуации, чтобы обратить мое внимание на Него, чтобы я все-таки уповал на Него. В моей жизни, вот с момента, как я пришел на реабилитацию, были моменты, в которых, вот если не Бог поможет, то уже никто. Я когда пришел на реабилитацию в ужасной проблеме наркотической, сильной, мне было сложно. Но, слава Богу, что у Бога слуги посерьезней оказались, помогли мне, вытащили меня с этой проблемы, с боем. Но у меня еще так случилось, что через месяц меня арестовала полиция, прямо на центре, будучи. И был суд, это месяц, как я был на реабилитации, был суд, и мне уже дали 5 лет. И чтобы вы понимали, это я с Яном был, человек, который 44 отсиженных, посылает меня на суд, и говорит, иди, все будет нормально. И человек, 44 отсиженных, в спину мне говорит, иди, все будет нормально. Я иду, и мне дают 5 лет на этом суде. И судья такой, такой, так, а что то додатки мы не посмотрели, что там по додаткам? Смотрят в дело, а у меня сверхъестественное дело, просто сверхъестественно. Пропадают все мои приводы, судимости, ну, все биография моя. Пропадает и сделала сверхъестественно. Слава Богу, за Наталью Владимировну, она там характеристики хорошие написала, что-то я там вообще не ангел. Он помогает вместе с на реабилитацией, там у меня характеристика, и это крутой тип. И эти, так вот я вам хочу сказать, что эти характеристики, они и э, то, что сверхъестественно пропали в моей судимости, все дела и дела, они сработали и мне заменили меру пресечения на условный срок. Алина. Хотя вот так э, судья уже секретарю поворачивался и говорит, что звонили в конвой, он говорит, да, поднимается по лестнице, я понимаю все. Еду. Я молился, я молился и честно, искренне молился. Это, знаете, был разговор примерно, я вот даже не могу вам представить. Я же говорю, Господь, ты же понимаешь, что приеду опять в эту тюрьму. Опять тому употреблять начну, сто процентов. Ну, опять жизнь разрушится. Боже, ну вот, это была, наверное, первая искренняя молитва в жизни. И возвал. Вот в этих обстоятельствах я вот искренне, реально, сердцем возвал. Мне больше надеяться было не на кого, мне было нечего терять. И я обратился в последнюю инстанцию, обратился от всего сердца. И вот пришел ответ, на это реально свидетельство. Я вам хочу сказать, через год мне дали, два года условно, через год мне вообще простили. Позвонили, говорят, Таня, а, ты вообще все, судимый с биографии это убирается своей, твоей там, декриминализация какая-то. Господь дал свободу везде, да, реально, да. Господь дал свободу везде. Было, потом у меня с военкоматом была ситуация, не хочу долго рассказывать, там много чего было, но чтобы вы понимали, обратно мне говорят, наверное, сейчас мы тебя высадим за проповедь Евангелия. Я им начал, говорю, едем в маршрутке, говорю, а теперь вы никуда не денетесь, в военкомате меня там мучили, теперь вы будете слушать. А они пьяные, едут втроем с автоматом, и я один. Из 15 человек, мы поехали 15 человек, и один вернулся. Так они на обратном пути говорят, э, да не, наверное, мы это вот, расстреляем его в поле, скажем, что он типа, хотел убежать. Вот, настолько, представляете, там Бога любят. Э, но ну это реально свидетельство, потому что мы приехали в часть и говорят, что все нормально. Прошло 15 человек приехало, 14 приехало домой, все будет четко. А там со мной ребята, у которых ну, даже справки не надо показывать, ну видно, что там не сильно негодные, в принципе. Но они все стали служить. Они все уверены были, что вернуться обратно, но я смотрю, э, у них уже в зубах рапорта о по получении инвентаря, вот это берцы, портфели, и все, я один вернулся, но это свидетельство. И мне пришло в дух слова, когда мы ехали по дороге, лучше уповать на Бога, нежели надеяться на человека. И оно так и получилось. Потому что у всех были бумаги, у всех были аргументы. Один я был без аргументов, а один я ехал с убежденным, да, с твердым решением, что моя вера, моя вера и мой Бог не хочет, чтобы я отнимал жизни. Не для того меня Господь через такое провел, а такого спас, чтобы я ходил сейчас убивал людей. Не для того Бог меня э, вырвал с той ямы, в которой я находился, поместил меня в служение, доверил мне служение, чтобы теперь какие-то люди в форме решали мне, где я буду служить Богу. Они еще делали упор на то, что вот Богу будешь служить здесь, там-то, там-то, там-то. Ну, это же не вам решать. Мне Господь реально предопределил служение. Он решил. Я в послушании. И вот я о чем я говорю, что. Тоже такая ситуация была безнадежная. И тоже уповал на него, тоже молился. Ребята в пост ходили, вся церковь молилась. Я чувствовал эту поддержку. И вот только вот благодаря Богу нашему я сегодня здесь. И это была ситуация тоже безвыходная. Но чтобы вам это понять, это надо пройти. Ну, поверьте, когда... Ну, мое внутреннее свидетельство, это для меня серьезный аргумент. Теперь, когда мне кто-то что-то а, говорит и, и, ну, и ставит под сомнение силу Божью, я это с улыбкой ну, воспринимаю, вообще смеясь. Говорю, ну ты себе даже не представляешь. Не знаешь ни Писания, ни силы Божьей. Что ты мне рассказываешь? Я на себя пережил. Аминь. Я вам хочу сказать, что вот 117-й псалом сами недавно да, вспоминал, когда про Майки написано было. Не умру, не, не умру но буду жить и возвещать дела Господни. Строго ты меня наказал, но смерти не предал. Я вам хочу сказать, что все мы здесь. Все мы здесь многие, точнее, здесь оказались не потому, что очень себя хорошо вели в жизни. Многие из нас там баловались, каждый по-своему. И многих из нас Господь строго, строго наказал. Есть люди, которые много чего лишили здесь. Много чего лишили здесь. Но Господь на смерти не предал. И мы сегодня здесь находимся не просто так. Он нас предопределил и избрал, знаете, для чего? Для того, чтобы мы сейчас служили таким же. Потому что такие же послужили мне. Я жив, я здоров, я на свободе, я не на войне. Только потому что люди меня привели ко Христу. Потому что люди ко мне послужили. Мне были безразличны к моей проблеме. Люди абсолютно чужие, которые меня не знают. Люди, которые от меня видели только головники и неудобства страшные. Но эти люди за меня сражались до конца. Сражались духовно, молились за меня. И меня не врачи вытащили, не государство, не деньги и ничего другое. Меня спасла вера. Спасла вера людей. Аллилуйя. Благодаря Аллилуйя. этим людям сейчас вера во мне живет. Вера живет во мне спасительная. Я верю, что моей верой тоже люди спасаются. Аллилуйя. И я очень этому рад. Очень рад, что наш Господь такой многомилостливый, долготерпеливый, прощающий и любящий этих. За то, что таких непослушных которые чудят по много лет, даже не по одному десятку некоторые, он все равно прощает, он все равно воскрешает дух, он все равно исцеляет, поднимает, и все равно он доверяет. Я, я, я сам себе во многих вещах не мог доверять, но сейчас Господь, представляете, Господь сейчас сам Бог реально мне многое доверяет, и это реально круто. И я за это ему благодарен, благодарен нашей церкви. Наша церковь – это территория чудес. Я на самом деле видел такие свидетельства, как люди воскресают. Ну, серьезно. Вот недавно было при мне. Но у нас территория чудес. Они происходят постоянно. Как Дмитрий Владимирович говорит, для меня уже естественно ходить в сверхъестественном. Свидетельств много. И я вам хочу сказать, важно на них обращать внимание. Это реально сила Божья. Это реально сила Божия. Благодаря этой силе и благодаря этим свидетельствам мы сейчас сегодня здесь собраны все, чистенькие, трезвые, прославляем Бога в хорошем настроении. Ну, слава Богу за нашу царь. Аллилуйя.